중요한 언약을 붙잡는 시간이 되시기를 바랍니다. Желаю, чтобы это было времени, когда вы ухватитесь за важный завет. 이사야 선지자는 제가 볼 때 보호자의 축복을 가장 잘 누렸던 사람 가운데 하나인 것 같습니다. Пророк Исаия, мне кажется, что он был один из пророков, который получал очень хорошо благословение престола. 이 보호자라고 하는 게 뭐냐? Что такое престол? 이 보호자에 성부 하나님이 계시고요, В престоле есть Бог Отец, 성자 예수님이 계시고, 그다음에 성령 하나님이 계십니다. и также Бог Иисус, и также Дух Святой. 성부 하나님께서는 말씀으로 역사를 하세요. Бог Отец, Он действует через Слово. 그리고 창조적인 능력으로 역사하십니다. И также Он действует, получается, всеми творениями своими. 예수님은 구원의 능력으로 역사하고 계시죠. Иисус, Он действует, получается, со спасением. 그리고 성령 하나님은 권능으로 역사하십니다. И Дух Святой действует своей силой. 자, 그런데 우리가 그동안 신앙생활하면서 이 보호자와 관계없이 신앙생활을 했어요. Но в жизни веры нашей до этого мы жили просто так, независимо от престола. 저는 이것을 요즘 굉장히 절실하게 느낍니다. Я в последнее время это очень хорошо даже 이 ощущаю. 보호자가 성삼위 하나님 계신 곳이 보호자란 말이에요. Где триединый Бог находится, это и есть престол. 근데 내 신앙이 보호자하고 멀어. Но моя вера, она далека от этого престола. 그래 내 인생이 보호자하고 멀리 있단 말이에요. И моя жизнь относится, получается, очень далеко от престола. 그러니까 내 삶 가운데 말씀과 구원과 이 굉장한 그 보호자의 능력이 잘 나타나지 않는단 말이에요. И поэтому в моей жизни Божье Слово, также спасение и даже сила Духа Святого, она не проявляется в моей жизни. 기도를 많이 한다고 보호자에 가까이 가는 게 아니에요. От того, что вы много молитесь, это не означает, что вы будете ближе к престолу. 신앙생활 열심히 한다고 보호자하고 가까워지는 게 아니에요. От того, что вы делаете очень усердно жизнь веру, это тоже не означает, что вы будете ближе к престолу. 어느 날 나에게 큰 어려움이 왔어요. Однажды приходят большие, например, трудности. 그리고 큰 핍박이 왔어요. И пришли, например, большие гонения. 이 어려움과 핍박이 왔을 때에 보호자의 능력이 없으니까는 힘이 든단 말이에요. И когда приходят большие трудности или гонения, если нет силы престола, конечно, будет тяжело. 그리고 이 어려움과 이 환난과 핍박이 왔을 때 자꾸만 염려하고 인본주의를 쓸 수밖에 없어요. И когда эти кризисы и гонения, конечно, ты не можешь не использовать свой гуманизм. 그러니까 이 신앙생활에 자꾸 이제 실패하죠. И, конечно, и в итоге в жизни веры ты имеешь поражение. 그리고 이게 굉장히 중요한 하나님의 방법인데 사탄에게 이제 굴복을 한단 말이에요. И это есть один из методов Божьего, но получается, сатана использует это. 이 어려움이 찾아왔을 때 나는 아무것도 아니구나. 이게 고백이 되어져야 돼요. Когда эти трудности приходят, должны быть такие исповедания, что я ничто. 나를 도와줄 사람 아무도 없구나. Никто не может мне помочь. 나는 진짜로 절대 불가능이구나. Я действительно такой человек, который ничто невозможно мне. 나는 철저하게 유한한 한계가 있는 존재구나. Я такой человек, который имею предел. 이거를 인정하게 됐단 말이에요. И когда ты принимаешь это, 이때 오직의 하나님을 바라보기 시작을 합니다. тогда ты начинаешь взирать на единого Бога. 여러분, 이렇게 될 때 비로소 여기서 어떤 일이 생기냐면요. Когда так происходит, что дальше? 이 앞에다가 덜을 붙이면은 이제 흩어진 사람들이라는 뜻이 되죠. Рассеявшиеся люди. 그리고 흩어진 자 남은 자가 됩니다. Получается, рассеявшиеся и также остающиеся. 이 흩어진 자로서 유랑민이 되는 경우가 있는데 우리는 남은 자가 됐단 말이에요. Мы с вами являемся какими людьми? Людьми, которые остались. 여러분, 이렇게 해서 남은 자라고 하는 굉장히 중요한
언약이 이제 우리에게 이제 응답으로 오는 거예요. И здесь, получается, выходит этот завет, очень важный завет, который называется «оставшийся 이 человек». 남은 자들의 특징이 뭐냐? Особенная характеристика этих И- оставшихся людей что? 남은 자는 이제 드디어 복음 24와 기도 24가 이제 되어지기 시작을 해요. Оставшегося человека теперь получается благая весть 24 и молитва 24. 그러면서 이제 드디어 보좌의 비밀을 누리기 시작을 합니다. Итак, наконец ты начинаешь наслаждаться тайной престола. 그래서 보좌의 비밀을 어떻게 누리느냐? Как ты можешь наслаждаться тайной престола? 성삼위 하나님께서 나에게 역사를 하시는데 어떻게 역사하느냐? Третийный Бог действует во мне. Как Он действует только? 시공초월로 나에게 역사하세요. Он действует так, что превосходя времени и пространство. 그리고 성삼위 하나님, 보호자 계신 성삼위 하나님께서 전무후무하게 역사하세요. И также триединый Бог, который находится в своем престоле, Он действует, получается, такой силой, которой не бывало раньше никогда и не будет в дальнейшем. 시공초월로 역사하는데 에덴의 축복으로 역사하세요. Превосходя времени и пространство, Он действует, и также благословение Эдема. 그리고 하나님의 형상으로 на에게 역사하시죠. И также Он действует по образу Божьему. 그리고 나에게 생기로 역사하십니다. И также Он дунет, получается, свой дух ко мне, во мне. 그리고 시공초월로 역사하시는데 어떻게 역사하느냐? И превосходя времени и пространство, как Он действует 내 이 삶 가운데 в моей жизни, 그리고 교회에 в церкви, 그리고 내 어떤 이 업의 현장 и также на работе. 요 정도가 아니고 이때부터 우리 주님께서는 실제로 이 나와 교회와 이 업의 현장에 역사하고 그 다음에 나에게 역사를 하는데 사탄을 꺾는 능력으로 역사하십니다. И не только это, Он также действует силой, чтобы сокрушать сатану. 세계 뜰을 할 수 있는 능력으로 역사하시고요. Дарует также силу, чтобы мы могли делать 3 двора. 과거, 현재, 미래를 살리는 3시대 능력으로 역사를 하시죠. И также Он действует силой, чтобы мы могли оживотворять 3 эпохи. 여러분들이 이거를 그냥 이렇게 이제 나열하는 걸로 생각하지 마시고요. 실제로 확인하게 될 것입니다. Я- 오력으로 역사해요. Я желаю, чтобы вы это могли реально сами испытать. Он будет действовать вами 5 силами. 자, 그리고 미리 보는 CVDIP를 여러분들이 실제로 누릴 수 있습니다. И вы сможете реально наслаждаться CVDIP, который вы 자, можете 그럼 여러분 увидеть 보세요. заранее. 이 복음 24, 기도 24는 남은 자에게만 있는 일이란 말이에요. Тогда благая весть 24 и молитва 24, она происходит только таким людям, которые остались. 남은 자는 반드시 환난과 핍박을 통과합니다. Оставшийся человек непременно, он пройдет через бурю, через трудности и через всякие кризисы. 이 속에서 오직의 답을 얻는 거죠. И там он находит ответ только. 그러면은 내가 할 거는 기도밖에 없구나. И он будет понимать, что мне только остается просто молиться. 내 것을 이렇게 내세울 필요가 전혀 없구나. А теперь не нужно что-то мое проявлять. 오직 하나님의 것에만 내가 집중해야 되겠구나. Мне достаточно только сосредотачиваться на 자, Божьем. 이렇게 될 때 어떤 일이 일어나느냐? И тогда что, какие дела происходят? 25시에 일이 일어나요. Происходят дела 25 часов. 이것이 어떻게 일어나냐면요. 하나님 나라의 일로 일어나요. Как она происходит? Она происходит через Божье Царство. 이 하나님 나라의 일이 당연히 전도와
선교로 이제 이렇게 일어납니다. Через Божье Царство, конечно, оно будет проявляться через также и проповедование и 자, миссионерство. 이렇게 되니까는 이때부터요. 이정표가 보이기 시작하는 거예요. И с того момента ты будешь видеть указатели. 그리고 이때부터 237 나라가 보이고요. И тогда ты будешь видеть и 2, 3, 7 народы, 5천 종족이 보이고 страны и 5000 племен. 이때 이제 TCK가 보이고 NCK가 보이고 CCK가 보이잖아요. Итак, вы будете видеть также и TCK, NCK и CCK. 여러분 이게 이제 세계 복음화인데 저는 이 그림이 이번에 이 스리랑카에서 딱 그려진 거예요. Это есть евангелизация всего мира. В этот раз, когда я был на Шри-Ланке, эта картина прям нарисовалась мне. 로마서 11장 5절에 보니까는요. 하나님께서 은혜로 이제도 택하심을 따라 남은 자가 있다 그랬어요. В Римляна 11:5 говорится то, что по благодати Он оставил и Он избрал. 이거 남은 자가 있다니까는요. Есть оставшийся 자, человек. 남은 자가 있으면 어떤 일이 생기죠? Если есть оставшийся человек, что происходит? 이렇게 연결되는 게 보이시죠? Вы видите, что вот так все 자, соединяется. 남은 자가 생기니까 어떤 일이 생기느냐? Если есть оставшийся человек, что происходит? 안디옥 교회가 생기는 거예요. Происходит антиохийская церковь. 안디옥 시간표가 오는 거예요. Приходит расписание Антиохии. 안디옥 시간표가 오니까는 본격적으로 이정표가 로마를 향해서 가는 거예요. Расписание Антиохии приходит, и, конечно, активно происходит действие евангелизации Рима. Видим просто указатели. 저는 이걸 외우지 않습니다. Я это не выучил 이게 наизусть. 늘 이게 이제 보여져요. Я это просто вижу постоянно. 현장에서 이거를 여러분들이 좀 확인하셔야 됩니다. И вы должны это также выявить на местах действиях. 자, 오늘 성경에 이사야를 보니까는요. 이 모습이 그대로 있는 거예요. Сегодня в Библии, посмотря на Исаию, можно увидеть то, что такой облик у него также был. 이사야가 나중에 이제 순교를 당해요. Исаию, получается, его потом, получается, он умер ради миссионерства. 어떻게 순교를 당하느냐? Как он так умер? 이 나무를 이 자르는 톱 있죠, 톱. 톱에 순교를 당해요. Получается, его убивают как? Получается, его просто разрубили. 그러니까 얼마나 이사야가 핍박을 받았겠습니까? Вы представьте, какие гонения у него 이 были. 당시에 선지자 노릇하는 게 얼마나 이게 힘들었냐 말이죠. И в ту эпоху быть пророком тоже это было нелегко для 그 него. 이사야가 어느 날 보좌의 축복을 누리게 되는 거예요. Однажды этот Исаия начинает наслаждаться благословением престолом. 여러분 이 보좌에 계시는 하나님을 직접 이제 보게 된 거예요. И теперь он лично видит Бога, который сидит на 이 престоле. 보좌에 계시는 성삼위 하나님의 영광을 깊은 기도 가운데 보게 된 거죠. И он видит это, получается, во славе и даже в глубокой своей молитве. 여러분 그래서 오늘 성경에 보니까 1절에 주께서 보좌에 앉으셨다고 그랬어요. И поэтому даже в первом стихе сегодняшнего Писания можно увидеть, он говорит то, что сидящего на 그리고 이게 престоле Господа видел. 스랍은 이제 천사에 대한 이제 다른 말이지 천사들이 이제 이 성삼위 하나님을 이제 이 호위하고 이렇게 이제 이 경배하는 걸 이제 보게 됐죠. И он также видел то, что серафимы, другими словами, также ангелы, получается, также восхваляли Господа. 그의 영광이 성전에 가득하게 돼 있었어요. И его слава наполняла всю землю, говорится. 이 굉장히 막 이거 성전 문지방에 터가 막 흔들리고 그 다음에 연기가 가득하고 이런 걸 봤어요. И также он видел то, что, получается, там были курения и также восклицающие глаза. 여러분 우리 신앙생활하면서 현실만 보이잖아요. В нашей жизни верим, мы только видим реальность. 내 눈앞에 보이는 이 어려움만 보이잖아요. Мы видим то, что мы видим своими глазами, мои трудности, 이게 안 보인단 말이에요. но не видим вот этого. 왜 이게 안 보이느냐? Почему не видно этого? 오직이 안 되고 너무나 우리는 대강이야. Потому что не получается единственность, это только. 진짜 하나님의 것보다는 내 것이 거의 90% 이상 차지를 해요. Потому что 90% всего это все мое, а не Божье. 기도를 하더라도 이제 어쩌다든지 기도한단 말이에요. И молишься когда? Ну, так получилось, и так 그래 이 помолился. 보호자의 비밀이 뭔지를 전혀 알 수가 없는 И 거예요. поэтому ты никак не можешь понять тайну престола. 저는 이 두 가지 이 환난과 핍박 이거를 통과하기 전에는요. 저는 보호자가 보이지 않았어요. До того, как я прошел, получается, эти трудности
и гонения, до этого, если честно, я не видел вот это. 머리로는 뭐 당연히 알고 Ну, 있었겠죠. головой, конечно, я это все знал. 근데 실제로 이제 복음 24, 기도 24를 하나님이 이제 시키셨단 말이에요. Но реально Бог заставил, так скажем, чтобы я испытал благую весть 24 и молитву 24. 그러면서 이제 저는 보호자에 계시는 하나님 바라보는 거 그거에만 집중하기 시작을 했습니다. И с того момента я начал сосредотачиваться, взирать на Бога, который сидит на своем престоле. 그런 늘 보호자에 가까이 가려고 하나님이 그런 이제 마음을 주셨어요. И всегда Он мне даровал такое сердце, чтобы быть постоянно ближе к престолу. 이 보호자의 비밀을 체험하니까는요, 비로소 나 자신을 발견한 거야, 드디어. И когда ты испытываешь тайну престола, тогда ты начинаешь выявлять и самого себя. 여러분, 우리 예수 믿으면서도 하나님의 자녀인데 내가 누구냐 그러면은 그냥 뭐 하나님의 자녀 이 정도만 알지 실제 영적인 정체성을 잘 몰라요. И когда, знаете, мы живя, также многие говорят, даже люди, которые ходят в церковь, кто ты такой? И говорят, что я чадо Божие, но на самом деле в реальности ты не знаешь, кто ты. 지금 이사야가 깊은 기도 가운데 보호자에 계시는 주님을 보게 됐단 말이에요. Исайя, находясь в глубокой молитве, он увидел Господа, который сидящий в престоле. 내가 망하게 되었다 이렇게 이제 표현을 했어요. И также он говорит здесь, то, что горе мне, 내가 이 망할 수밖에 없었다. погиб я. 여러분 이게 굉장히 위대한 고백이잖아요. Это действительно такое исповедание очень великое. скажем. 하로다 나여 망하게 되었도다 이 말이 바로 이거예요. Nothing, nobody, impossible limitation이에요. Погиб я, это что это означает? Это есть вот это, то, что я ничто, никто и невозможно, и нет преграды. 나는 그야말로 입술이 부정한 사람이다. Я человек с нечистыми устами. 그 말은 내가 하는 말, 내가 아무리 뭐 설교를 하고 뭐 아무리 뭐 이런 그럴듯한 말을 해도 이게 아무런 소용이 없다는 걸 이제 알게 된 거예요. Он теперь осознал, как бы он ни говорил, как бы он проповедь не читал, то, что все нету никакой, получается, силы и никакого толка. 이때 하나님이 스랍이라고 하는 천사 가운데 하나를 이제 보내게 됩니다. И тогда Бог отправляет одного из ангелов, из серафимов. 그러면서 진짜 내가 얼마나 죄인인지. И насколько я действительно грешник. 그런데 나는 저주받아 마땅한데 내 죄와 저주가 사함받았구나. Я вот такой грешный человек, но сделал так, чтобы мои грехи, они были очищены. 나는 정말 이렇게 죄 문제가 해결되고 구원받은 하나님의 자녀구나. Я действительно тот человек, который мои грехи, они исцелились, они прощение я получила от моих грехов, и я стал чадом Божьим. 내가 당연히 받아야 되는 저 저주를 우리 주님께서 대신 받으셨구나. Проклятие, которое я должен был получить, Господь за меня его взял. 그래서 이 복음 24, 기도 24를 모르는 사람은 진정한 자기 자신을 발견할 수가 없다. И поэтому люди, которые не знают благую весть 24 и также молитву 24, они не могут в реальности проявить самого себя. 기도 24를 모르고 전도 선교하면은 그 전도 선교는 25시가 아니다. Если не находясь в молитве 24 и делаешь проповедование миссионерства, тогда не могут также проявляться дела 25 그럼 часов. 보세요. 이렇게 24가 되니까 25시간표가 오잖아요. Смотрите, находясь в 24, непременно придет расписание 25. 25시간표 가운데 나타나는 게 전도 선교예요. И среди, получается, этих ответов 25 происходит проповедование миссионерства. 그러면은 이렇게 해서 전도 선교되는 사람은요 끝까지 갑니다. И тогда этот человек, получается, будет идти до конца. 나 자신을 이제 이사야가 드디어 발견했어요. И, наконец-то, Исаия выявил самого себя по-настоящему. 여러분 이게 바로 콜링이라고 하는 소명이에요, 소명. И это есть призвание. 그리고 하나님께서 이제 이 소명 이사야를 부르신단 말이에요. И так, получается, Господь призывает Исаию. 이때부터 이 이사야에게 하나님이 굉장한 메시지를 주시는 거예요. И с того момента Господь дает очень удивительное слово, послание для него. 하나님이 이제 이사야를 기쁘게 이제 부르셨단 말이에요. А теперь очень радостно Господь призвал Исаию. 그러니까 아브라함처럼 내가 하려는 것을 아브라함에게 숨기겠느냐. И как Аврааму он говорил, я буду ли скрывать что-то от Авраама? 자, 주의 음성을 듣게 됐어요. Он услышал голос Господа. 그리고 내가 누구를 보내며 И кого мне послать?
내가 누구를 보내며 누가 우리를 위하여 갈고. Кого мне послать и кто пойдет для нас? 내가 여기 있나이다. 나를 보내소서. И он говорит, вот я, пошли меня. 여러분, 요 시간표가 내 인생에 있어야 돼요. Вот это расписание в моей жизни должно быть. 저는 지금 보니까는 24시간표 때문에 하나님이 나를 부르셨구나. И я сейчас понимаю то, что Бог меня призвал ради расписания 24. 어쨌든 24시간표는 온단 말이에요. Непременно придет расписание 24. 24시간표라고 하는 것은 이 복음으로 완전 모든 걸 끝내는 걸 말해요. Расписание 24 это означает то, что когда ты все совершенно кончишь благой вестью. 그리고 내 어떤 그 목적이나 동기를 가지고 기도하는 게 아니잖아요, 이제는. А теперь ты не молишься своими, получается, мотивами или своими, там, получается, желаниями. 내 것을 완전 내려놓고 하나님하고 교제하는 기도를 해. А свои желания или что-то такое. А теперь все свое оставив, просто ты общаешься с 이 Богом. 기도는 굉장히 편안하고 즐겁고 행복한 시간이야. И эта молитва, она очень покойная, очень радостная и очень счастливая 이거는 내 молитва. 일상이고 아주 자연스러운 내 삶이에요. Это получается просто молитва, как повседневная жизнь. Это просто моя жизнь. 숨 쉬는 것처럼 계속해서 이 하나님과 생명적 소통이 이제 되어지는 거예요. Это такая молитва, где ты имеешь просто отношение, получается, разговор с Богом, как ты дышишь. 여러분 이렇게 될 때 우리 주님하고 이렇게 잘 통합니다. И тогда с Господом мы можем правильно и хорошо 이게 взаимопонимать. 도대체 하나님의 뜻인지 아닌지 헷갈릴 때가 많잖아요. Очень много таких случаев, когда ты сомневаешься, это Божья воля или нет. 우리 신앙생활하면서 확신이 없이 이게 맞는지 저게 맞는지 헷갈릴 때가 되게 많았잖아요. И в нашей жизни веры тоже бывает такое, то, что колебание, это правильно или нет. 나는 옳은 길인 줄 알고 내 나름대로 이제 갔는데 알고 보니까는 하나님이 원하는 길이 아니에요. Я думал, что это правильно, и это, может, Бог и желал, а оказалось, что это было не так. 근데 여러분 하나님하고 깊은 이 소통 가운데 이 하나님의 음성을 들을 수 있다면 어떻게 되겠습니까? Но когда ты будешь в глубокой молитве и можешь услышать Божий голос, что будет? 내가 누굴 보낼 것인가? Кого я отправлю? 이거 들리면 바로 대답해야 돼요. 대답하면 돼요. Если ты услышал это, достаточно просто сразу и ответить ему. Here am I. Я здесь. 나를 보내소서. Пошли 내가 меня. 여기 있나이다. Я здесь. 나는 부족하지만은 오직 하나님만 바라보겠습니다. У меня много недостатков, но я буду только взирать на Тебя, Господь. 여러분 이게 지금 이사야가 받은 응답이에요. Это есть тот ответ, который получил 그래, 여러분 Исаия. 이런 이 어마어마한 게 없이 세계복음화는 말이 안 되거든요. И поэтому, не имея этого, евангелизация всего мира невозможна. 이 굉장한 이 그 보좌의 비밀 이거를 알지 못하면은요 진짜 이 선교 전도 목사 신학자 진짜 제일 비참해요. Тайна престола. Если ты не знаешь об этом, тогда и проповедование миссионерства, пасторская деятельность и все такое очень тяжело будет. 그러면서 드디어 이제 현장에 영적 심각한 문제를 하나님이 이제 알게 하십니다. И теперь, наконец, Бог дает ему понять, что есть серьезная проблема на местах. 여기 이제 주님의 이제 탄식이 이제 느껴지는 거죠. И тут он ощущает, получает Божью скорбь. 이 주님의 탄식이 나에게 느껴지면서 드디어 이제 현장에 마음이 가기 시작합니다. Ощущаешь Божью скорбь и имеешь такое горячее, такое же сердце на местах. 이 현장에 다 있는데 복음만 없구나. На этих местах есть все, но нету благой вести 내가 이 только. 현장에 복음을 전해야 되겠구나. И поэтому на этих местах действий мне нужно только передать благую 이 весть. 시험과 이 환난과 핍박이 우리가 간 그 나라 현장에 이 들이닥쳤어요. И трудности гонения в той стране, где мы были там. 근데 하나님은 정확하게 남은 자들을 준비해 놓으셨더라고요. Но я увидел то, что Бог подготовил конкретно оставшихся 원래 людей. 이번에는 그냥 교회 설립 하나만 이제 목적으로 이제 갔단 말이에요. Мы туда пошли ради, получается, открытия церкви. 근데 두 차례에 걸쳐서 거기서 이제 선교 캠프를 했거든요. Но там мы сделали, получается, 2 кампании благой вести. 그때 말씀 듣고 은혜 받았던 수백 명의 목사님들이 그대로 다 남아 있어요. И те, которые, получается, оставались тогда, и они же и те же и остались, все пастора и 거의 служители. 거기 있던 그분을 거의 한 명도 안 따라간 것 같아요.
И ни один человек, по-моему, даже не отвергнул. 제가 이 사람들을 만날 계획이 전혀 없었습니다. У меня не было в планах, чтобы встретиться 아직은 с этими 좀 людьми. 시간표가 좀 민감하기 때문에. Потому что расписание я такое конкретно не увидел. 근데 이 사람들이 뭐 50km, 60km 여기서 이제 찾아온 거예요, 밤에요. Но эти люди, получается, 50-60 километров, они ехали и приехали ко мне. 안디옥 교회가 세워지고 남은 자들이 있으니까는 제 눈에 딱 이렇게 CVDIP가 여기서 일어나겠다. 이게 이제 보이더라고요. После того, как поставилась церковь Антиохия, и потом есть оставшиеся люди, я сразу вот увидел картину CVDIP. 그래서 제가 이제 돌아오는 길에 바로 기도 제목을 쭉 정리를 했어요. И когда возвращаешься домой, я упорядочил все темы молитвы 그래서 이제 свои. 거기 이제 남은 자 7명하고 이제 우리 이제 선교 팀의 이제 중요한 분들하고 앞으로 이제 기도 제목만 이제 나눌 겁니다. И получается, с теми людьми, которые оставшиеся людьми, 7 человек, и также очень важными также миссионерскими служителями, я буду также делиться своими темами молитвы. с ними. 이번에 거기 이제 이 그 안디옥 교회 담임 목사로 세워진 그분이 저를 1년 6개월 동안 기다린 거예요. Тот пастор, который, получается, мы поставили церковь, открыли церковь там, которые прошли на церемонию, этот пастор меня ожидал 1,5 года. 자기 인생에 제일 힘들었대요. В его жизни он говорит то, что было очень-очень тяжело. 근데 제일 행복했대요. И также одновременно было ему очень счастливо. 그러면서 이제 그 얘기를 하더라고요. И также он говорит 제가 так. 이따금씩 이제 문자를 이제 보낸단 말이에요. Я вот потом ему отправляю смс. 오직 두 가지만 얘기하더래 맨날. Он всегда говорит то, что говорил о 2 вещах. 기도 24. Молитва 24. 그걸 기다려라. Ожидай. 그 두 가지만 자기가 붙잡았대요. Я точнее так говорил, и он ухватился за эти два слова. 그래서 때가 되니까는 이제 안디옥 교회가 탄생했단 말이에요. И время прошло, и там зародилась, получается, церковь Антиохия. 그리고 그 나라의 동서남북 곳곳에 남은 자들 굉장히 많이 있는 걸 확인했습니다. И также мы проверили то, что в этой стране, получается, на юге, востоке, запад и севере, там и также были люди оставшиеся. 그래서 이제 조만간 이제 이제 같은 이제 카톡방은 아니고 왓츠업 거기 이제 SNS에 계속 기도만 할 거예요. 언제까지나 기도만 할 겁니다. И потом в дальнейшем мы решили по WhatsApp или по SNS, уж получается, также постоянно делиться темой молитвы и постоянно молиться до конца. 그래서 그 나라 CVDIP를 위한 협의체가 이제 구성이 되고요. И чтобы была такая команда, получается, ради той страны. 그리고 이제 신학교와 전도학교 이제 진행이 되고, И школа проповедования, и также семинария, также чтобы 그리고 이제 прошла. 캠프가 이제 진행이 되게 될 И 것입니다. также в дальнейшем будут и компании Благой Вести в той стране. 자, 이렇게 이제 현장의 심각성을 하나님 이제 보여주셨어요. Бог показал серьезные проблемы на местах действиях. 그래서 여기 보니까는 사람들이 마음도 둔하고 귀도 막혀 있고 눈도 감겨 있고 그다음에 이거 깨닫지도 못하고 이렇게 이게 현장의 심각성을 얘기했어요. И также он говорит то, что получается на местах действия они имеют хотя и глаза, но они не видят, и хоть имеют и уши, они не слышат. 11절에도 보니까는 성읍들은 황폐하고 주민도 없고 가옥에 사람도 없고 토지는 황폐하고 Говорится то, что пустота там была, получается, даже, может быть, и была и земля, но не было и людей. 대안이 없고 대책이 없는 현장을 이제 느끼게 된 거예요. И он ощутил, получается, такие места действия, которые нет никаких, получается, ответов и никаких, получается, разрешений. 이때 하나님이 스톰프 그루터기하고 그다음에 거룩한 씨 너무나 귀중한 이 언약을 주십니다. И тогда он дает очень важный завет – остаток и святое семя. 렘넌트라고 하는 단어를 앞으로 우리는 안 쓰겠다라고 선포하는 사람들이 많아요. Очень много людей появилось, которые говорят, что не будут использовать слово «remnant». 다음 세대라고 하는 단어를 쓰자. Давайте мы будем использовать следующий потомок 또 너네들 렘넌트라고 하는 단어 쓰지 마라. 또 이러는 사람도 많아. или следующее поколение. И даже говорят, давайте не используйте, не говорите слово «remnant». 당연하죠. Естественно. 이 그루터기와 거룩한 씨 이게 렘넌트거든 이게. Почему? Потому что остаток и святое семя – это и есть 이 remnant. 렘넌트라고 하는 언약이 그냥 나온 게 아니에요 이게요. И этот завет не просто так он вышел. 이게 보호자로부터 나온 거란 말이에요. Это то, что пришло от престола. 이 렘넌트라고 하는 단어 속에 그루터기도 있고 남은 자라는 뜻도 있고요. И в этом в ремнанте смысл имеет, получается, остаток и святое семя. 여러분 그래 이 너무나 귀중한 이 메시지를 주시죠. Он дает очень важное, получается, послание. 이것보다 더 중요한 거 И еще важнее этого. 메시아를 보내줄 것이다. Отправлю тебе Мессию.
이사야 7장 14절. Исайя 7:14. 여러분 누가 감히 메시아라고 하는 이 메시지를 하겠습니까? Кто вот может сказать послание такое Мессия? 보호자의 비밀을 누리는 이사야. Тот человек, который наслаждался престолом тайны, Исаия. 그리고 실제로 이제 메시아 그리스도의 고난을 이제 얘기합니다. И в реальности он говорит о, получается, страдании Мессии. 그리스도의 고난을 생생하게 이사야 53장에 이제 기록을 했잖아요. Страдания Христа, получается, Исаия, он конкретно написал в Исаия 53, 3 глава, с 4 по 6 стихи. 그럼 모든 걸 하나님이 다 주신 거예요. Бог все даровал ему. 자, 그렇다면은 내가 보호자의 비밀을 누리기만 하면 되는구나. Если это так, мне достаточно только наслаждаться тайной престола. 보호자의 비밀을 누리는 게 세계복음화다. Наслаждение престола — это есть евангелизация всего мира. 그래서 이제 돌아오는 주일날 우리가 받을 말씀이 남은 자를 찾아서. И поэтому то слово, которое я передам в воскресенье, эта тема называется «Находя оставшихся 어떻게 하면 людей». 되느냐? Как можно делать? 내가 남은 자가 되면 돼요. Достаточно мне быть остатком. 어떻게 남은 자가 되느냐? Как быть остатком? 오직으로 들어가는 거예요. Входи в единство только. 그래서 보호자의 축복을 누리는 거예요. И наслаждайся благословением престола. 그러면은 자연스럽게 그것이 이제 237 나라 5천 종족으로 연결이 И 되어집니다. тогда, естественно, это будет идти, передаваться к 237 стран и 5000 우리 племен. 선교팀들이 모이기만 하면은 틈만 나면은 하는 얘기가 와 25 초등학교 3학년짜리가 지구상에서 최초로 25 와 선교지에서 25에 신학자도 말 못하는 거를 Наша команда миссионерства, когда они собираются, всегда говорят: о, 25. Даже у нас школьница говорит трех класса, 25 дела происходят. 그냥 해변에서 맨발 걷기 하는데 90% 이상이 불교 신자인데 거기에 성경 든 아가씨 둘이서 먼저 우리한테 한국말로 인사하고 말 걸고. И даже, получается, мы шли по морю, и там, получается, 90% все были буддизмы, а там были люди, которые подошли к нам и на корейском говорили. 우리가 비행기 타고 비행기 타는 우리 비행기에 갈 때 불교 성지 순례단이 같이 타고 갔어. 스님이 딱 가이드 해갖고 대장으로 해갖고 불교 신자 특히 그 아줌마들 왕창 가더라고요. И также, получается, вместе с нами летели также команда, получается, из буддийского храма. 전 세계 237 나라 가운데 불교 1위 그 И 나라. эта страна, получается, по всему миру занимает первое место буддизма. 그것도 바닷가에서. Еще тем более мы встретились еще на море. 그것도 손에 홀리 바이블 성경 들고 있어. И были люди, которые, получается, держали Библию. 우리도 기독교인이다 그러니까 지들이 더 반가워해. Когда мы говорили, что мы христиане, они были очень рады нас увидеть. 25시의 일을 말할 것 같으면요 정말 너무너무 많아요. Если говорить о 25 часов, действительно очень много я могу сказать. 이렇게 25시의 일이 일어나야 돼요. Должны происходить такие дела 25 오늘 часов. 이사야가 누렸던 보호자의 비밀 여러분들이 누리게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы также могли наслаждаться тайной престола, который наслаждался Исаия. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу нашему. 지금도 말씀으로 역사하시는 주님을 찬양합니다. И мы восхваляем Господа, который по словам Ты действуешь сейчас же. 구원의 비밀과 보호자의 능력으로 함께 하심을 믿습니다. Мы верим в то, что Ты сейчас силою престола и также благословение престола с нами находишься 보호자로부터 сейчас. 나타나는 참 평안함과 힘을 얻게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли приобрести истинный покой и истинную силу, которая приходит от престола. 이사야와 같이 깊은 기도 가운데 보호자의 비밀을 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли войти в глубокую молитву и также наслаждаться тайной престола в этой молитве, как наслаждался Исаия. 보호자로부터의 7망대가 내 속에 견고하게 세워지게 해 주시옵소서. Дай, чтобы 7 престолов, 7 также башни, чтобы было во мне очень твердо поставлено. 그래서 나를 통해서 237 그리스도의 빛이 나타나게 해 주시옵소서. И сделай так, чтобы через меня, чтобы во все 237 стран воссиял свет Христа. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.